Как перестать нервничать и жить спокойно? Вопрос еще такой актуальный. Со времен написания книги Дейла Карнеги «Как перестать беспокоиться и жить спокойно, нормально» ну, Примерно В тот же момент рассматривается. Вы знаете, легко сказать, чем сделать. На сто процентов я не знаю. Но одно могу сказать. Не надо опускать руки. Надо брать и ситуацию и решать ее. Может не за раз, не за два. Но делать дело. Книги читать, пробовать всякие моменты переубеждения, психологически, физически себя настраивать, идти вперед. Так что и консультироваться с теми, кто прошел этот путь. Да, бывают времена в жизни и волнения. Как правильно прожить жизнь? Прощать, мстить, отвечать тем же словом, тем же или что-то еще. Все относительно. Все относительно в этой жизни. И каждый сам выбирает, как ему лучше жить. Конечно, лучше всего оставаться человеком в самых трудных искушениях, не поддаваться искушением пусть все будет хорошо пусть все наладится но бывает приходится и жить как-то как-то не преодолев искушение ну, это по христианским моральным ценностям. А по мирским... По мирским... Совсем другая история. Ничего не могу сказать. Эта тема сугубо индивидуальная. Треба идти вперед, жить, прощать, не жить Це все легко сказати. Важко зробити інколи. Ті, хто зробив щось погане або е, якесь зло вам, то його чи їх хрест. Нехай вони і несуть його. А ви простіть усе всім. Бог все бачить, Бог все знає, Бог всемогущий, всемогутній. Треба жити по-людськи. Господь сам розбереться, кому що як робити, у кого який шлях.